Собаки лают почему-то. Прям, наверное, им холодно. А может быть и нет. Они что балуются там. У нас все сильно прилетает так. Ну а сегодня днем не было так, а сегодня прям так к вечеру ветер прям поднялся. А я окошко забыл в домике закрыть. Все попадало, кормушка упала, леска тоже упала. Так. Ну вот так как-то сейчас окошко. Ну, окошко, как вы помните, вот такое у меня откидное, я его забыл закрыть. Вот так, друзья, вот такие у нас дела сейчас творятся. Ветер сегодня сильный, прям такой. Первый раз так прям в этом месяце, этой весной прям. Ух.